что по предке моем, казаке, разузнать правдивую версию, я пришел к пересохшей реке в без 15:40 по Цельсию. Тут когда-то был наш хуторок, а теперь бугорки да садочки, а теперь перекрестье дорог в горизонт уходящих до точки. Мои предки тут с детства жили, руку ставили рубкой хвороста, а потом, кому надо, служили, вплоть до кризиса среднего возраста. На привалах варили варево, и в походы ходили с пением. С ними враг любой разговаривал, словно крепкий ремесленник с гением. Где пройдут, там валяются флаги, стон чужих речевых оборотов. Все как после попойки в общаге Института дружбы народов. Я стою у иссохшей реки, ни воды, ни лягушек, ни ряски. Где народ, что рубил в две руки, взял Сибирь и дошел до Аляски? Где все те, кто в бескрайнем бою до Китая Россию раздвинули? Почему я сегодня стою здесь один, без земли, без имени, и смотрю на терновый кусток, на осину, что между садочками? То не терн, то терновый венок и осиновый кол с листочками. Я поставил на родине крест, пусть стоит тут, как наваждение, как финальный аккорд этих мест, как пародия возрождения. Представляю я прошлые века, шашка наголо, на щите олень, будто я казак батьки Ермака. И наступает ночь, наступает день, атаман наш песню бодро гаял осень. Бородища да попа весит, будто все в дыму, будто все в огне. Снова на восток скачет наша рать, чтоб среди ковров в шахматной стране с черным королем в шашки поиграть. Нам по нраву эти горы и поля, значит, здесь казачья земля. Скалы, бурелом, талая вода прет без всяких карт батька-атаман. Где я запою, там и широта, где мой конь пройдет, там меридиан. Пусть ругают нас западных столиц, нам на них плевать, нас не взять на фон. У России нет никаких границ, у России есть только горизонт. Остается позади от наших войск наши метки Красноярск, Тобольск. Завтра на заре снова будет бой, будет сталь на сталь налетать звеня. Но всему назло я вернусь домой или со щитом, но скорее всего с двумя. Буду вспоминать, как я воевал, как на край земли вывел атаман. И весь мир смотрел, как у камчатских скал Тихий Дон впадал в Тихий океан. Как-то ты недобро щуришься, я, браток, а давай-ка быстро островок. Вот бы на чуть-чуть прошлые века, шашка наголо, на щите олень. Вот бы впереди батьку Ермака, и наступает ночь, наступает день.